Дорогие друзья, сегодня я с вами поделюсь акцией, которая действует у нас в компании с 1 июля по 31 июля. Если вы зарегистрированный консультант или спонсор компании, размещайте заказ на 100 баллов и приглашайте других людей в компанию. Если вы пригласите 2 человека, которые разместят заказы по 100 баллов, пройдут первый шаг стартовой программы, компания вам дарит в подарок вот такую вот тональную основу Giordani Gold и вот такие вот наши популярные румяна Giordani Gold за 2 новичка. Если вы приглашаете еще за этот период 2 новичка, которые проходят точно так же первые шаги стартовой программы, размещают по 100 баллов, тогда компания вам дарит вот такой вот классный портативный пылесос. Мы только что его тестировали, и я хочу рассказать, здесь есть вот такие вот насадки, да, есть для труднодоступных мест насадочка, да, и я хочу немножечко показать его такую мощность, да. Реально классный пылесос, я думаю, очень удобно будет домой, да, можно в машину, можно где-то на офисе, да, ну, в принципе, для уборки мебели, для дивана, кресла, то есть очень классный и удобный. Я когда увидела этот пылесос на картинке, я думала, он выглядит намного меньше, и он, ну, реально ненужная вещь дома, да, то сейчас, когда мы его увидели в реальности, я поняла, что такая вещь нужна, и поэтому буду проходить программу и получать такой пылесос совершенно бесплатно в подарок от компании. Рекомендую и вам. Всем успеха, пока-пока!